После ареста Сергея Фургала замену ему на посту губернатора Кремль ищет среди военных. В 2018 году в качестве кандидата на пост главы региона уже рассматривался председатель Совета директоров Хабаровского аэропорта, выпускник школы КГБ СССР Константин Басюк. Сейчас в Хабаровском крае, где продолжаются митинги в поддержку арестованного экс-губернатора Сергея Фургала, уже работает политтехнолог с военным бэкграундом Олег Габа. Как рассказал один из источников, близкий к Кремлю, поставить во главе Хабаровского края военного человека – один из способов успокоить местных жителей, которые уже почти месяц выходят на митинги в поддержку бывшего губернатора Сергея Фургала. По словам собеседника нашего издания, Хабаровскому краю нужен такой руководитель, кому органично быть сильным защитником. Он должен будет прийти и сказать местным: «Я буду вас от всех защищать, от жуликов, бандитов и федерального центра», добавил он, отметив, что в Хабаровском крае уважают силу. Пока у губернатора Михаила Дегтярева не получается прекратить уличные акции в поддержку Фургала, однако к нему на помощь отправили технологов из Москвы. Эту информацию подтверждала и пресс-секретарь Сергея Фургала Надежда Томченко. По ее словам, после ареста Фургала в Хабаровск приехали не только полпред в Дальневосточном федеральном округе Юрий Трутнев, но и люди, которые занимаются внутриполитической историей. А сейчас в Хабаровске работает политтехнолог Олег Габа, за плечами которого военный бэкграунд. На Дальний Восток Олег Габа перебрался в 2004 году. Он был сначала советником мэра Благовещенска, впоследствии руководителем аппарата администрации города, а с 2008 года занимал должность заммэра. Спустя 2 года после этого назначения против Олега Габы было возбуждено уголовное дело злоупотребления должностными полномочиями, повлекшее тяжкие последствия. Информацию о том, что уголовное дело против Габы могло быть следствием конфликта с Кожемяка, подтвердил источник, близкий сейчас к руководству Амурской области. Когда Габа выиграл выборы, то согласился работать у мэра Благовещенска Александра Мигуля. Это была его ошибка. Мигуль в самый сложный момент сдал Габу, а вот Габа сдавать Мигуля не стал и сел из-за какого-то выдуманного дела. Выдержав паузу, в 2014 году Кремль вновь вернул политтехнолога Олега Габу в активную работу. Так, по словам собеседников нашего издания, Габа был одним из наиболее активных членов команды, которая в 2014 году работала в Крыму и обеспечивала политический переход власти и референдум. По мнению президента фонда «Петербургская политика» Михаила Виноградова, логика назначить в Хабаровский край военного человека может быть обусловлена тем, что Дальний Восток – территория людей, которые верят в сильную Россию и симпатизируют ей. Однако, предупреждает эксперт, вопрос будет заключаться не в кандидатуре губернатора, а в драматургии назначения и возможности учесть все риски. Михаил Дегтярев сейчас притягивает негатив, потом могут предложить репутационно безупречного кандидата. Я думаю, есть 2 варианта. Могут выдвинуть крепкого хозяйственника или человека с положительным имиджем, у которого есть качества, которые не связаны с управленческими, но вызывают народную любовь. Например, герой России, считает политолог Константин Калачев. Мятежный Хабаровск расколол элиты Кремля. Преемник номер 1 и номер 2 вызвались остановить протест. Судьбу матрицы российской государственности решат претенденты на президентский пост. С момента ареста экс-губернатора Хабаровского края Сергея Фургала прошел уже почти месяц, а народные волнения в краевой столице по этому поводу не утихают. Людей не пугает даже то, что протестные акции являются несогласованными, и всем их участникам светит серьезная административная ответственность. Четверг 6 августа стал уже 27-м по счету днем в непрекращающейся даже по суровым погодным условиям череде мирных митингов. Интересно, что возмущающихся происходящим прохожих, освещавшие это событие местные журналисты, не заметили, зато обратили внимание, что среди массы уже привычных плакатов, требующих справедливости по отношению к Сергею Фургалу, появляются транспаранты в поддержку Павла Грудинина, Николая Платошкина и Анатолия Быкова. На этом фоне становится четко понятно: переброшенный из Москвы представитель правительственного кадрового резерва Михаил Дегтярев закрыть хабаровскую амбразуру оказался не способен. Видимо, поэтому федеральный центр задействовал в игре с народом куда более тяжелые политические фигуры. Только вот почему-то векторы их движения оказались разнонаправленными. Так, отставной премьер-министр, а ныне зампред Совета безопасности Дмитрий Медведев на днях заявил: людей, которые поддерживают бывшего губернатора, много. Это, так сказать, явление, с которым государство должно определенным образом считаться. Конечно, при этом он уточнил, что возвращение удаленного с поста в связи с утратой доверия Сергея Фургала в прежнее кресло уже невозможно, а также напомнил протестующим, что реализация их гражданских прав не должна входить в разрез с санитарно-эпидемиологическими нормами. Но в общем и целом его месседж имеет в глазах федерального центра явно демаршевый оттенок, чего нельзя сказать о действующем российском премьер-министре Михаиле Мишустине, который внезапно засобирался на Дальний Восток с ревизионной поездкой. И хотя формально в протоколе повестки ни региональная столица Владивосток, ни протестный Хабаровск не значится, по информации новостного телеграм-канала, сам глава российского правительства лично ничего не имеет против посещения Хабаровска, а Кириенко и Трутнев считают, что ситуацию нельзя политизировать и надо максимально купировать. Не секрет, что заявление Медведева с пониманием позиции жителей края было воспринято негативно. Все это, приходит к выводу некоторые источники, говорит об осложнении аппаратной борьбы вокруг дальневосточного полпреда президента Юрия Трутнева, который, очевидно, не вывозит доверенный ему регион в частности, а в более глобальном смысле об углублении раскола между властными элитами в Москве. Руководитель лаборатории политических и социальных технологий Алексей Неживой уверен, что Хабаровску удалось таки раскачать лодку настолько, и что федеральный центр, пожалуй, впервые за 20 лет готов пойти навстречу требованиям. Мишустин едет по сути договариваться. Подобные вояжи в конце 90-х, начале 2000-х, когда в большую российскую политику пришел новый человек,
шаг совершал небезызвестный Борис Березовский, договариваясь с республиками и политиками уровня Росселя. Здесь, конечно, нельзя проводить прямые аналогии, но суть в том, что этот хабаровский взрыв не решить иначе, как через договоры и нахождение консенсуса между интересами федеральных и национальных элит. Ведь этот протест, поддерживаемый местными элитами, наглядно показал, что решение подобных вопросов через силовиков – миф. Еще 2-3 таких конфликтных региона, и Росгвардия вряд ли будет способна здесь что-то глобально решить, потому что никто у нас в стране не будет воевать с собственным народом. Минфин оказался в ситуации, когда прощать неуплаченные налоги невозможно, продержаться без денег власть не может. Минфин и нефтяники, похоже, вступают в самую острую аппаратную схватку последних лет, если не десятилетий. Ведомство Антона Силуанова намерено изъять у нефтяных компаний более 200 миллиардов рублей. Это те средства, которые госбюджет недополучил в прошлом году после введения нового налога на дополнительный доход. Данный налог взимается с положительной разницы между доходами и расходами, полученными на нефтяном участке, то есть, по сути, с прибыли эксплуатанта. В наибольшей степени может пострадать от пересчета налога на дополнительный доход, а потому является и главным оппонентом Минфина государственная Роснефть. Поддержали нефтяные компании и в Государственном торговом банке. Аналитики Госбанка подсчитали, что налоговые льготы – это, если не единственный, то часто крупнейший источник прибыли российских нефтяных компаний. В минувшем году льготы сформировали 91% чистой прибыли и 97% свободного денежного потока в отрасли. Исторически восстановление недополученных доходов бюджета происходило не за счет улучшения администрирования причины недостачи, так как это долго, дорого и не всегда получалось, а за счет других источников, в том числе через скрытое или прямое повышение других налогов. Поэтому решение Минфина залатать дыру выглядит правильным, что позволит не искать скрытые резервы в других налогах. У сырьевых компаний в предыдущие годы уже не раз были серьезные конфликты с членами правительства. Так, в августе 2018 года Андрей Белоусов, еще будучи помощником президента по экономике, предложил ввести в России налог на сверхдоходы. Чиновник подсчитал, что химические и металлургические компании из-за разницы валютных курсов получили слишком большие доходы от экспорта продукции. В списке, составленном Белоусовым, оказалось 14 крупнейших компаний-экспортеров, которые должны были отдать государству как минимум 520 миллиардов рублей. Деньги эти президентский помощник предлагал направить на реализацию путинского указа о национальных целях и стратегических задачах развития Российской Федерации. Следующий конфликт произошел в прошлом году, когда обострилась полемика относительно необходимости продления сделки ОПЕК+ по снижению объемов добычи сырой нефти. Главным сторонником был министр финансов Антон Силуанов, а главным противником президент Роснефти Игорь Сечин, который заявил, что ограничения добычи крайне негативно влияют на бизнес его компании. Более того, Роснефть требовала предоставить ей в качестве компенсации недополученных доходов налоговые льготы для приобского месторождения в Ханты-Мансийском округе. Категорическим противником введения этих льгот был первый вице-премьер правительства Антон Силуанов. Однако, как заявил первый вице-президент Роснефти Павел Федоров, последнее слово было за президентом Владимиром Путиным, который введение льгот одобрил. Также более 2,5 триллионов рублей должны были составить налоговые льготы на долгосрочное развитие шельфовых проектов в Северном Ледовитом океане. Речь шла о 4 месторождениях, 3 из них, Тагульское, Сузанское и Лодочное, принадлежат Роснефти, а 4-е, Паяхская, компания «Нефтегазхолдинг», контролируемой бывшим вице-президентом Роснефти Эдуардом Худойнатовым. Президент, впрочем, в итоге рассудил, что нефтянка пока не получит налоговых льгот, но с учетом текущей ситуации на рынке, это пока может затянуться на годы.